Привет всем! Вы на канале у Татьяны Инфо. Если у вас в семье есть храпун, значит это видео для вас. Я вам расскажу, как приготовить универсальное средство, которое поможет избавиться от храпа. Все мы знаем, что храп нам очень мешает. Если кто-то из вашей семьи храпит, значит сон ваш пошел на смарку, а на следующий день у вас болит голова, и вам очень тяжело сосредоточиться над чем-то и выполнить какую-то важную работу. Из чего же состоит такое средство? 2 яблока, четверть лимона, а также морковка, 1 небольшой кусочек имбиря, а также полстакана воды. Что же нужно сделать с этими ингредиентами? Сначала их нарезаем ножом на кубики, потом отправляем в блендер, заливаем в воду, получается смузи. Как же принимать такое средство? За час-полтора до сна выпивайте стакан смузи. Он поможет вашему организму успокоиться и спать спокойно и не храпеть. И еще очень важное замечание: не нужно наедаться на ночь тяжелых продуктов. Возможно, это средство от храпа спасет сон вашей семьи. Если понравилось видео, жмите лайк, делитесь обязательно с друзьями, пишите комментарии, и до новых видео, и до новых встреч. Пока-пока!